Специалисты, в задачи которых входит изучение, лечение и вопросы диагностики ревматических заболеваний, называются ревматологами. Пациенты, столкнувшиеся с проблемами мышц и суставов, а также мягких тканей окружающих их, обращаются именно к врачу-ревматологу. Приоритетным направлением в работе ревматологического отделения Якутской городской клинической больницы является оказание лечебно-диагностической помощи больным с системными заболеваниями соединительной ткани, системными васкулитами и воспалительными артропатиями с использованием современных методов ранней диагностики и лечения. Ревматические заболевания чаще всего протекают с локальными или системными поражениями суставов и соединительной ткани. Из более чем 200 ревматологических заболеваний наиболее часто встречаются ревматизм, системные васкулиты, диффузные болезни соединительной ткани, болезни суставов, воспалительное заболевание с преимущественным поражением сердца. Объединяющим фактором для всех заболеваний ревматологического характера являются воспалительные процессы и ослабление иммунитета. Ревматология – это не только болезни суставов, это и системные болезни. Это системные васкулиты, это системные болезни соединительной тканной структуры. То есть для населения они звучат устрашающе. Это системная красная волчанка, системная склероза и так далее. Их очень много разновидностей системных болезней. И системные васкулиты, когда идет поражение сосудов во всех органах, они закупориваются, они воспаляются и вызывают нарушение функции этих органов – почек, сердца, легких. И поэтому, конечно, эти больные обычно бывают очень тяжелого течения, имеют очень тяжелое течение болезни. Наше отделение работает с 1991 года. Это была абсолютно новая служба, было заложено начало новой службы ревматологической не только в городе Якутске, но и в республике. И с тех пор у нас все пациенты с ревматическими болезнями, раньше были ревматические пороки сердца, а позже и суставные болезни, воспалительные заболевания позвоночника и так далее, все поступают к нам, все стремятся поступить к нам. Мы имеем сейчас 50 коек, и, в общем-то, хотя население наше маленькое, но этих коек абсолютно не хватает, потребность в госпитализации очень высокая. Всю службу, все проблемы, все инновационные какие-то методы лечения, все внедряем мы в нашем отделении и занимаемся мы. Это уже 3-й уровень, то есть мы оказываем высокотехнологичную медицинскую помощь в своем отделении. Врачи у нас все подготовленные, уже все с опытом работы у нас здесь в отделении. Коллектив очень стабильный, средний персонал тоже стабильный. Многие из них пришли еще в начале 90-х годов и остались работать. Есть наши ветераны, которые, в том числе я, которые работаем с первого дня организации этого отделения. Ревматологическое отделение Якутской городской клинической больницы шагает в ногу со временем. Оказывается высокотехнологическая медицинская помощь. Применяются препараты генно-инженерной биологической терапии. Особые биологические препараты позволяют, в отличие от традиционных, прицельно воздействовать на основное патогенное звено заболевания, не затрагивая организм пациента в целом. Я выражаю благодарность душевную, понимаете, большое спасибо за их отношение, обращение как пациентам, или как мы называемся, так, очень добрые, очень внимательные. С любым вопросом, когда обращаешься, помогают, с первой минуты помогают. Понимаете, это в наше время очень трудно встретить такое отношение. Вот я просто выражаю благодарность людям за их отношения. Я не знаю, как сказать, совесть, честь, и все, тут все. Всему коллективу. От врачей до младшего медперсонала. Помните, что победа над заболеванием зависит в первую очередь от вас. Ключ к успеху – здоровый образ жизни. Помощь, оказанная на ранних стадиях, как правило, более эффективна и позволяет замедлить прогрессирование многих ревматических заболеваний.